Я смотрю, они на сайте еще и на пол ее кладут. Ну, в общем, она многофункциональная достаточно. Да. Штукенция. И очень легкая. Прям. Они ее кладут в качестве звукоизоляции. Да. И что иногда штукатурят. Но я штукатурку такую не видел вживую своими глазами. Вот. Да? То, чтобы воздух, когда ветер сильный, чтобы этот утеплитель не продувался и тепло не выдувало, нужно пленку положить. Пленку, Да. ветрозащитную, да. Вот. А эта штука, она работает именно тоже как пленка. То есть вот ее не продуть, так сквозной ветер не продувает. Вот. Но почему, например, здесь не пленка? Пленка дешевле было бы. То есть купить, например, минвату и утеплиться пленкой, это дешевле и теплее. Но фишка в том, что вот эта штука, смотри, сюда вот, допустим, по весне у тебя тут, например, трава заросла. И, короче, сухую траву по весне кто-нибудь там поджег. И у тебя идет огонь по траве. Но он медленный, но он идет. И он сбоку тут подойдет, может подойти. И языки пламени могут попасть на пленку. Вот, пленка, она быстро загорается. Эта штука очень медленно. Эта штука, она более пожаробезопасна. Вот. Хотя это, выглядит деревянной, да? Нет, но она как бы горит. Это, конечно, горючий материал. Но в целом, чтобы ее поджечь, нужно намного больше тепла, чем пленку. Пленку поджег, она уже пошла гореть. Вот. В этом плане она нужна. Это как бы для меня факт, который очень нравится. Мне тоже очень нравится. Второй момент, смотри. Вот у нас вот с этой стороны, смотри, тут у нас идет стойка, минвата, стойка, минвата, стойка, да? И вот минвата, она теплая. Если с тепловизором посмотреть мороз, то тепловизор увидит стойки сквозь стену, что они являются холоднее, потому что плотность этого дерева 600 кг на метр кубический, а минвата это 35 кг на метр кубический. То есть дерево холоднее минваты примерно так, 20 раз. То есть оно конкретно мостики холода. И вот эта штука, она получается одним сплошным слоем перекрывает эти все стойки. То есть, например, если оттуда смотреть тепловизором, то эти стойки уже будет очень трудно разглядеть. То есть это важнейшая функция. Самое главное у этого МДВП именно то, что она перекрывает эти стойки, перекрывает вот эти щели, которые, возможно, будут. Потому что мы тут жут проложили, но все равно где-то за что-то не очень может плотно. Шип-паз, да? Она, получается, не продувается вообще, и перекрывает полностью. То есть у тебя, получается, МДВП как шуба вокруг дома, все перекрыто и все какие-то возможные дырки в плане утепления. Дом за счет вот этого становится намного более интересным в плане тепла. Короче, смотри, это сэндвич-труба, внутри 15 сантиметров, снаружи 220, внутри вермикулит засыпан, утеплитель. Это сэндвич-труба идет туда, наверх. Здесь находится такой конусообразный элемент, переход на трубу 15. И эта труба, обычная, голая, без теплоизоляции, труба вот до такой глубины идет, вот сюда, 50 сантиметров. То есть эта труба держится, не то что она просто стоит, она держится за счет того, что здесь гильза. Вот, и вокруг этой гильзы там уплотнитель. То есть мы, приподнятая была, намотали утеплитель и ее вот так уплотнили. То есть здесь уплотнение. Вот здесь никаких металлических стыков нету, чтобы в утеплителе это дело без дырок прошло. Дальше мы вот эту кирпичную кладку, ну это не мы, а в плане отделочных работ, кирпич довести до сюда. Вот он до сюда дойдет, и мы, соответственно, у тебя с улицы, в смысле с дома будет казаться, металла не будет видно, будет просто кирпич идет. Она вообще сильно нагревается в процессе? Нет, по поводу. У тебя не у тебя буржуйка там, но у тебя пройдет кирпичные все ходы, и дым будет очень как бы низкой температуры, градусов 80 максимум. 80 градусов, короче, это вообще, это вот руку засунешь и даже чувствовать не будешь, что там горячо. Вот, то есть это в этом плане, это можно сказать даже в некотором роде избыточно. Если бы у тебя буржуйка напрямую шла, вот металлическая буржуйка, металлическая труба сразу, тогда температура там 300-400 градусов, но здесь не будет таких температур. Я у себя 2 печки сделал, и после, как бы я мощно не топил, я все равно могу открыть задвижку, засунуть руку и почувствовать, что там нет высоких температур.
Вот, соответственно, вот это вот я тут неаккуратно обрезал. Тут эта штука не очень нужная. Короче, здесь вся сплошная обрешетка сделана. То есть доски идут, да? И сверху стоит уплотнитель Master Flash, такой резиновый. Он огибает эту трубу, вот, чтобы вода не протекала. И он заправлен в шифер. Вот, там везде все ленты, я про герметизирующий сделал. Вот. Это, наверное, с улицы лучше смотреть. Посмотрим с улицы. Да, давай. Боря, ты утеплитель-то не забыл? Короче, вон там коричневая штука торчит. Это Master Flash, и сверху он там, я загидроизолировал битумной лентой уплотнительной. И вот юбочку такую металлическую надел, козырек на всякий случай, чтобы закрыть это соединение от солнца. Вот. Дальше это все труба вот эта метровая идет. И сверху колпак. Дефлектор. Короче, эта труба где-то у тебя на полметра выше конька сейчас находится. Вот. Начался февраль, и нам привезли окна. 18 изделий. Очень тяжелые. В ближайшие дни начнем установку. Я думаю, что завтра, послезавтра они начнут, и где-то недельку потратить на все это дело. Реально в доме сейчас тепло. Вот сейчас на улице ветер идет, холодно, а заходишь в дом, он вроде бы еще весь состоит из одних щелей, но на самом деле там стоит ветер, туда уже так не проходит, и там приятно стоять, тепло. Не замерзаешь, вот мы простояли там час, проболтали, вообще не замерзаешь. А еще мы поставили печку, сейчас я покажу. Оп. Сегодня будем запускать печку. Ее тут ребята уже тестировали. Она вот тут подключена к стене. Мотыга это как называется? Тише. Тише. Тише? Тише, да. Хорошо обтесанный бревна. Обзол снимает там такой, да? Как топор. Ага. О, наконец-то наш первый дым из трубы. Плохо видно на камеру, но дым идет. Круто. Сейчас мы посмотрим с этой стороны. Теплая уже? Нет, не теплая, но и не холодная. Ух. Еще не видно огня, да? Не, огни не видно. Еще, ну, наверное, разгорится посильнее, да.
Ух, теплая, уже прям горячая. Иван простой русский фермер. Ферма. Нет, легенда у нас... Правильнее было бы сказать, не простой. Легенда у нас не такая. Не я фермер. Нет. Не надо говорить, что там моя ферма. У нас легенда, что эта ферма сделана за заказ для одного из наших подписчиков. Правильно? Мы же задача продать это. Вот, для отопления. Вот у меня сейчас мысль какая. Показать традиционное отопление. Да сейчас Боря еще принесет обогреватель. Обычный. Это современное отопление, а это будущее, да? Отопление Вот, будущего. это отопление, да. Но по большому счету, видишь, куча вентиляторов, да? Встраиваем это дело в воздушный канал. Мгм. Все, топится дом. Здесь мощность примерно киловатт, да. Киловатт. А я буду собираться потихоньку. Сейчас уже начнет темнеть. Ну что, такие дела. Значит, в течение недельки увидим уже окна. Я думаю, к следующим выходным. Уже топится печка. Все двигается. А дым из трубы прямо хорошо валит. Отсюда прям сильно видно. Здорово. Круто.